Трум-тум-тум. Хей, смотри, ты на канале Анна Кри. У нас в гостях Стефания. идти, как красиво у вас тут. А, можно начинать. Вот и та самая Стефания. Стефания, что можешь рассказать про Олега? Ну, Олег был обычным мальчиком. Энергичный, шкадливый. Он начал писать в пятом, шестом классе. А, он еще отличником был. О, он уже тогда шел к своей цели. А, я думала, что это просто хобби. Когда он пошел в техникум, купил аппаратуру. А вот это уже интересно. Ребята, никогда не сдавайтесь. Олег очень сильный патриот. И поэтому группу назвал Калуш. Я сама рэп никогда не любила, ну, у него такой рэп, где он объединил фольклор и рэп. Такой мне рэп нравится. Тут он описывает горы. Да, мне нравится. Это мой сын. Приближался праздник Стефании, и он сказал. Подарок за мной. Что тебе подарить? Я сказала, Ничего мне не нужно. Когда начался отбор на Евровидение, я читала комментарии, там писали, где найти эту Стефанию. Потом я поняла, что эту песню он посвятил мне. И мне очень приятно, что песню посвятил мне сынок. И она победила на Евровидении. У Стефании люди спрашивали, когда можно проголосовать за твоего сына. Мне очень приятно, что за моего сына хотели проголосовать. Ребята, подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Пишите в комментариях, про кого вы хотите следующую историю. Пока-пока!